Это актуальное интервью. Прием в вузы в этом году претерпит серьезные изменения. Это в первую очередь связано с ситуацией по распространению коронавирусной инфекции. О том, к чему быть готовыми будущим абитуриентам СВФУ, мы поговорим с проректором университета Михаилом Федоровым. Михаил Прокопьевич, здравствуйте. Здравствуйте, Василий. Расскажите, пожалуйста, об изменениях срока приема документов абитуриентов и изменится ли формат работы в целом? Приемная кампания в Северо-Восточном федеральном университете, как и раньше, начнется 20 июня этого года. Изменения будут именно в формате и в окончании срока приема, также срока проведения экзаменов, зачисления и так далее. Как мы знаем, как информированы, единый государственный экзамен в штатном режиме идет. Были изменения по срокам, но и не исключено, что и будет вторая периодическая тоже будет. Но единый государственный экзамен пройдет в штатном режиме, и со дня последнего оглашения результатов единого государственного экзамена мы считаем 23 календарных дня, и это будет завершение приема документов. Документы в этом году принимаются только в электронном виде. Только в электронном виде. Через Почту России, через нарочник и так далее документы не принимаются. Не принимаются. Поэтому мы готовим соответствующие письма учредителям образовательных организаций, школам, чтобы именно они своих выпускников сопровождали до поступления в высшее учебное заведение. В чем будет заключаться это сопровождение? Я не уверен, что у всех выпускников будут именно нормальные условия для того, чтобы электронно оформить, перевести на электронный формат свои документы. Достаточно хорошего интернета для того, чтобы их отправить к нам в приемную комиссию. Поэтому и просьба, и рекомендация образовательным учреждениям, чтобы они до конца помогли своим выпускникам. Это для того, чтобы все документы, которые на сайте найдете у нас, какие требуются для поступления, например, в наш университет, перевести в электронный вид и отправить соответствующее, куда хочет поступить выпускник. И по вступительным экзаменам у нас и прошлые годы были, конечно, была практика, что мы через интернет у иностранцев или еще каких-то были аспиранты в сборах, магистранты, через Skype или другие платформы мы принимали экзамены. Но в этом году по математике, по русскому языку и по другим предметам через интернет будем принимать дистанционно. Это по русскому языку, например, как правило, сдают около 1200 абитуриентов экзамена. По математике 700-800 у нас получается. Поэтому, конечно, мы проведем консультации именно как сдавать дистанционно. И будем поможем где-то организовать терминалы для того, чтобы абитуриенты могли и реализовать свои права на образование. Особенно волнует меня, конечно, выпускники среднего профессионального образования, как они будут именно сдавать экзамены. И, конечно, по таким раньше, конечно, помните, там заявление, согласие на зачисление,
и так далее, медицинская справка, оригинал документа об образовании и так далее, вот предоставляли, да. А в этом году все это будет тоже дистанционно. Ну, специальная форма будет, где абитуриент скажет, что именно он дает согласие на зачисление на такую специальность и обязательство того, что другие вузы и так далее, он такие обязательства не дает. И по медицинской справке, что именно после поступления, после зачисления пройдет медосмотр у нас в университете. Но это могут быть какие-то специальности, где вот куда абитуриент не сможет по состоянию здоровья вот, не должен был зачислиться. Ну, я надеюсь, таких вот случаев не будет. Расскажите, а кроме координационной работы среднеспециальных, среднепрофессиональных и общеобразовательных учреждений, как еще университет готовится к новой приемной кампании? Так, ну мы обращаем сейчас особое внимание, вот каждый институт, факультет имеет свои отборочные комиссии, которые именно в приемной кампании работают. Мы на них подбираем тех вот, наших сотрудников, которые очень хорошо разбираются вот, по новым технологиям, имеют вот, опыт работы и так далее. Ну и у нас наша платформа Moodle показала себя с хорошей стороны, и наши сотрудники, которые вот, обслуживают, следят за работой вот, этой платформы по организации дистанционного обучения, показали, что мы можем в новых условиях работать хорошо. Потому что ну, у нас бывает так, что до 10 тысяч студентов могут работать на этой платформе. Поэтому вот как организовать так, чтобы не было перегрузки вот, системы серверов и так далее. Все это у нас прошли. Эти же сотрудники будут летом работать во время приемной кампании. Расскажите, на какие направления ожидается самый большой конкурс в этом году? Так, ну мы знаем, что ежегодно экономика, юриспруденция у нас вот большие конкурсы. Но в плане того, что там высокобальники идут на конкурс, очень высокие баллы. В прошлом году у нас был конкурс большой в Институте математики и информатики. Именно IT направление и так далее, они очень пришли к нам, абитуриенты, с очень хорошим средним баллом. Где в этом году тоже мы ожидаем, но по техническому направлению ежегодно улучшается. Ну и по педагогике, по медицине тоже у нас конкурс выше, чем в других учебных заведениях. Михаил Прокопьевич, есть информация о том, что из-за ситуации с коронавирусом все финалисты всероссийских олимпиад получат право поступления без конкурса, а количество, в свою очередь, свободных бюджетных мест резко сократится. Так ли это на самом деле? Если да, то планируется ли увеличение числа бюджетных мест, если произойдет такая ситуация? Ну, я думаю, нет, потому что их вот в прошлом году это около 20 абитуриентов было с такими баллами. Допустим, им предоставляют 100 баллов и зачисление вне конкурса. Но если у нас КЦБ, допустим, по бакалавриату, специалитету свыше 2000, то 20 это мизерное число, как говорится. Но это речь идет о финалистах
классической школьной всероссийской олимпиады. Классической, у них вот финал, они не успели, поэтому вот такое решение принимают. Также есть вот перечень олимпиад, которые вошли в перечень Министерства науки и высшего образования России. И от нас, вот Северо-Восточный федеральный университет, это Северо-Восточная олимпиада школьников. Мы смогли до коронавируса провести финал. Ну, по России это наш университет единственный, который успел финал провести. А по другим вот олимпиадам, по которым вот, ведут другие университеты, это порядка 100 олимпиад получается, 100 олимпиад, 100 университетов. Они финалы не провели, поэтому вот сейчас идет именно в ассоциации разговор, как им провести вот дистанционно ли, как ли, каким-то способом вот, финальный этап этой олимпиады. Касаемо ребят, которые все же не попадут на бюджетные места, во сколько в среднем обойдется обучение в СВФУ в этом году? Так, ну, мы, значит, конечно, вот полная стоимость обучения в нашем университете, это очень дорого, я бы сказал. Например, если взять бакалавриат, специалитет, то это будет порядка вот 300-500 тысяч рублей в год получается. Мы поэтому вот ежегодно устанавливаем сниженную стоимость. И в этом году установили вот порядка 130-170 тысяч рублей в год. Ну, как видите, это даже по некоторым направлениям скидка, снижение получается более чем 50% получается по некоторым направлениям. Но это не за счет кого-то другого из каких-то поступлений, а именно за счет бюджетной деятельности нашего университета. Это снижение происходит. Поэтому, конечно, мы благодарим наш коллектив, что они вот умеют бюджетную деятельность проводить научную, хозяйственную деятельность, подрядную деятельность. И благодаря этому вот университет имеет возможность снизить свою стоимость. Мы ежегодно порядка 1800 абитуриентов на платной основе принимаем ежегодно. Ну, в этом году тоже эта цифра не изменится. В целом у нас в университете сейчас студентов около 19 тысяч студентов в нашем университете. Это считается большой университет по стране. Это у нас бюджетников где-то студентов около 14 тысяч студентов будет у нас. Мы могли бы только эти 14 тысяч студентов обучать, а платно вообще не принимать. Благодаря тому, что у нас созданы условия для того, чтобы увеличить количество студентов, благодаря тому мы вот имеем возможность перенять их на платной основе. А если бы условий, зданий не было соответствующих учебных лабораторий и так далее, мы не могли бы иметь такую возможность. В принципе, мы можем увеличить число студентов более чем 23 тысячи человек можем увеличить. Возможности есть у нас. Сейчас дистанционное образование еще внедрим, тогда у нас можно, конечно, и дальше развиваться. Кстати говоря, в эти дни ваш университет проводит профориентационные онлайн-встречи с будущими абитуриентами. Много ли участников на этих встречах?
Вообще вот онлайн общение с родителями, с абитуриентами очень интересно. Вот. И в принципе вот, коронавирус не только отрицательная сторона, но положительная сторона тоже есть. Вот, тоже телевидение, я вижу, тоже стало более интересным. Я, например, вот уже удаленно сижу и уже с вами вот с вами разговариваем. В этом плане тоже у нас вот уже мы более ближе стали общаться с нашими будущими студентами, родителями. Вопросы поступают очень такие нужные, действительно. Ну и надеемся, что в связи с ситуацией и так далее, вы часто будете приглашать, уже мы будем и через телевидение общаться с нашими, с общественностью, родительской общественностью, абитуриентами и так далее. Михаил Прокопьевич, куда абитуриенты и их родители могут обратиться с интересующими вопросами? Куда конкретно написать и на кого выйти? Ну, в этом году только надо вот у нас на сайт, через сайт университета зайти, где вот через там сначала сайт университета, абитуриент, потом уже приемная комиссия, и там все наши адреса, электронная почта имеется. Прием очного приема и родителей, и абитуриентов в этом году не будет. Только через общение через интернет. Михаил Прокопьевич, спасибо за беседу. Будем надеяться, что приемная кампания пройдет как можно более гладко в этом году. Удачи вам. Спасибо большое. Я желаю, чтобы все выпускники воспользовались тем, что сроки отодвигаются, хорошо подготовились, больше баллов набрали и пришли к нам поступить, стали нашими студентами. Спасибо большое. До свидания. Спасибо вам. До свидания. Прием в вузы в этом году мы обсудили с проректором СФУ Михаилом Федоровым. Вы смотрели актуальное интервью. Оставайтесь с нами.